السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, на прошлой пятничной проповеди я обратил ваше внимание на важность совершения намаза. После этого я получил письма, в которых люди устыдились своей лени в совершении намаза. Многие вспомогательные организации также написали мне письма, в которых признались в своей лени в деятельности относительно совершения намаза. Они обещали создать для этого новые программы и заверили меня в том, что в будущем, иншаллах, они не будут проявлять лень. Пусть Всевышний Аллах удостоит их возможностью сделать это. Пусть Всевышний Аллах наполнит наши мечети молящимися людьми. Однако все вспомогательные организации и общины должны помнить, что для достижения хорошего результата необходимо проявлять стойкость. Среди нас есть такие люди, которые проявляют активность, когда им напоминают об этом. Однако со временем их активность постепенно угасает. Это соответствует человеческой природе. Если члены общины иногда проявляют лень, то в этом нет причин для беспокойства. Однако очень опасно, когда система общины проявляет лень. Нам будет очень трудно воспитывать членов общины, если организации и система общины будут проявлять лень в исполнении своих обязанностей. Одним словом, вспомогательные организации и общины должны создавать такие планы,
которые помогли бы им день за днем увеличивать их активность, а о том, чтобы проявлять лень в этом деле, не может быть и речи, поскольку поклонение Всевышнему Аллаху является целью нашей жизни. Поклонение Всевышнему Аллаху приведет нас к успеху. Это очень важно, и вся система общины должна относиться к этому очень серьезно. Женские вспомогательные организации тоже должны сыграть в этом деле свою роль. Женщины в своих семьях должны постоянно обучать своих детей намазу. Они должны с постоянством напоминать своим мужьям и детям о том, что им следует постепенно посещать мечеть. Если женщины сыграют свою роль в этом деле, произойдут необыкновенные преобразования. Здесь я хочу поправить тех людей, которые говорят о том, чтобы их не трогали, поскольку это касается отношений только между ними и Богом. Многие женщины жалуются о том, что когда они начинают напоминать своим мужьям об их обязанности совершать намаз, их мужья начинают ругаться. Я говорю им, что, несомненно, это касается их и Бога, но и община тоже обязана напоминать об этом. Также и женщины обязаны напоминать об этом. Если это касается только желания человека, то тогда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не сказал бы женщинам и мужчинам следующие слова: «Если кто-то из вас проснется раньше, он должен разбудить другого для совершения намаза. Однако, если кто-то из вас не будет просыпаться, ему нужно побрызгать в лицо водой». В некоторых хадисах посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подходил к этому вопросу очень строго. Некоторые мужчины говорят своим женам, чтобы они не будили их, поскольку они сильно устали. В своей пятничной проповеди на прошлой неделе в этой связи я представил вашему вниманию несколько хадисов. Так что мысль о том, что мы свободны в этом деле, в корне неправильна. Если община призывает вас к совершению намаза, вы не должны проявлять недовольство, наоборот, вы должны помогать в этом. Да, если при этом человек начинает восхвалять себя, что он постоянно совершает намаз, то это будет недостойно похвалы. Одним словом, каждый человек должен понимать важность богослужения. Для этого община должна опираться на слова Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из Писаний обетованного Мессии мир ему относительно этой темы. Некоторые из них относятся к наставлению из области фикха, и каждый мусульманин Ахмади обязан поступать согласно этому.
По милости Всевышнего Аллаха, на сегодняшний день в Ахмадият вступило множество людей из разных общин. Они интересуются этими вопросами, поскольку видят в нашей общине такие вещи, которые мы не делаем, но которые они раньше делали. Мы не делаем этого по причине того, что получили наставление обетованного Мессии мир ему. Мы верим в то, что Он является справедливым судьей, и мы должны поступать так, как Он наставил нас. Все эти вещи доказаны на примере посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его сподвижников, да будет доволен ими Аллах. Среди этих вопросов есть один вопрос, касающийся рафа ядайн, касание большими пальцами кончиков ушей при каждом движении в намазе. Мусульмане разделились на несколько групп относительно этого вопроса, и иногда даже дрались из-за этого. В связи с этим вопросом они выносили фетвы о неверии друг друга. Если кто-то из них совершил намаз джаназа по последователю другой общины, они объявляли о недействительности их брака. Это не какие-то давние события, то же самое происходит и сейчас. Недавно в Индии произошел один из таких случаев. Последователи одной из общин совершали намаз джаназа покойного, который не принадлежал к их общине. Муллы по этому поводу вынесли вердикт о том, что брак всех, кто совершал этот намаз джаназа, стал недействительным. После этого все выстроились в очередь к муллам для того, чтобы вновь узаконить свой брак. Таким образом, они подвергли насмешке свою религию. Обетованный Мессия мир ему был ниспослан для того, чтобы разрешить эти споры. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Следуйте за мной, поскольку Всевышний Аллах ниспослал меня в качестве справедливого судьи». Он вынес решение относительно этих споров, относительно некоторых спорных вопросов, не имеющих большой важности. Он говорил, что разрешается оба варианта. Относительно рафа ядайн в намазе, обетованный Мессия мир ему сказал: «В этом нет ничего плохого. Кто хочет, тот может сделать это, кто не хочет, тот может не делать это». В хадисах упоминаются оба варианта. Во время совершения намаза ваххабиты делают рафа ядайн, в то время как сунниты не делают этого. Из этого можно сделать вывод, что иногда посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время намаза делал рафа ядайн, а иногда не делал. То есть посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не делал это постоянно. Нет необходимости ссориться с теми, кто делает это. Однако обетованный Мессия мир ему поступал согласно постоянной сунне посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Сахибзада Мирза Башир Ахмад повествует:
Об этом мне рассказывал господин Мунши Нур Мухаммад из Файз-Влачака. Однажды обетованному Мессии мир ему задали вопрос относительно того, можно ли в намазе повторять суру Аль-Фатиха за имамом, делать рафа ядайн и произносить слово «Амин» вслух. В этой связи обетованный Мессия мир ему сказал, это доказано хадисами, и поэтому это следует выполнять. По этому поводу Мирза Башир Ахмад сказал, что касается первого вопроса относительно того, можно ли повторять суру Аль-Фатиха за имамом, то это доказано поступками самого обетованного Мессии мир ему. Что касается вопроса о рафа ядайн и произнесения слова «Амин» вслух, то это мне непонятно. Поскольку если бы обетованный Мессия мир ему считал это обязательным, он показал бы это в своих практических деяниях. Он не делал этого, более того, его действия противоречили этому. Я думаю, что когда господин Хафиз задавал все эти вопросы, обетованный Мессия был сконцентрирован на первом вопросе и ответил утвердительно. Однако его ответ не коснулся последних двух вопросов. Всевышний Аллах знает лучше. Есть еще одно повествование, подтверждающее истину предыдущего повествования относительно суры Аль-Фатиха. Сахибзада Мирза Башир Ахмад повествует. Об этом мне рассказывал господин Абдулла Санури. Он говорил, «Вначале я был против тех, кто верил в 4 имамов. Я делал рафа ядайн, и после суры Аль-Фатиха вслух произносил слово «Амин». Я продолжал эту традицию даже после того, как встретился с обетованным Мессией мир ему. Я молился так в течение длительного времени. Но однажды я совершал намаз за обетованным Мессией мир ему. После намаза он, улыбнувшись, посмотрел на меня и сказал, «Господин Мия, вы уже сделали больше, чем следование сунне». Под этим он имел в виду рафа ядайн и произнесение слова «Амин» вслух. После этого я перестал делать это. Господин Абдулла говорил, что он никогда не видел, чтобы обетованный Мессия мир ему делал рафа ядайн в намазе и произносил вслух слово «Амин». Мирза Башир Ахмад, да будет доволен им Аллах, говорил, что обетованный Мессия мир ему поступал так, как говорил господин Абдулла Санури. Несмотря на это, некоторые мусульмане Ахмади постоянно произносят слово «Амин» вслух, в то время как другие не делают этого. Это происходило как во времена обетованного Мессии мир ему, так и сейчас. Однако никто никогда не предъявляет друг другу претензий. Сейчас уже осталось мало людей, кто так делает. Некоторые люди, которые вступили в Ахмадият, имеют такую привычку, постепенно отказываются от нее. Некоторые имамы в начале суры Аль-Фатиха вслух произносят слова «Бисмилляхи рахмани рахим» во имя Аллаха Всемилостивого Милосердного, в то время как большинство из них не произносит их. Относительно этих вопросов обетованный Мессия мир ему сказал, что все они доказаны сунной посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Однако следует поступать согласно постоянной сунне посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Обетованный Мессия мир ему всегда выбирал те деяния посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которые он совершал постоянно. Обетованному Мессии мир ему был задан вопрос относительно того, где складывать руки, стоя в намазе. Относительно этого Мирза Башир Ахмад повествует. Об этом мне рассказывал господин Сарвар Ша. Однажды обетованный Мессия мир ему получил письмо, в котором был задан вопрос относительно того, где складывать руки во время стояния в намазе. В письме был задан вопрос, существует ли такой хадис, в котором сказано о том, что следует складывать руки поверх пупка. Это письмо обетованному Мессии мир ему прочитал Молви Сахиб. После этого Молви Сахиб сообщил обетованному Мессии мир ему следующее. Такие хадисы существуют, но они подвергаются критике.
Кто-то называет их достоверными, а кто-то недостоверными. По этому поводу обетованный Мессия мир ему сказал: «Молви Сахиб, ищите, и вы обязательно найдете». С детства я пребывал среди ханафитов, однако я не любил складывать руки в намазе ниже пупка, поскольку моя натура не желала этого. Моя натура всегда желала складывать руки поверх пупка. На своем опыте я знаю, что всегда находился хадис, который соответствовал желанию моей натуры, даже если я не знал его. Поэтому продолжайте свои поиски, Молви Сахиб. Молви Сарвар Шах сказал. После этого Молви Сахиб ушел и пришел обратно через полчаса, держа в руке книгу. Он был очень обрадован и сказал: «Я нашел хадис, с которым согласны оба шейха, то есть Хазрат Абу Бакр и Хазрат Умар, да будьте доволен ими Аллах». Никто не критиковал этот хадис. Все это произошло благодаря обетованному Мессии мир ему. Хаджи Гулам Ахмад повествует. Один человек спросил обетованного Мессии мир ему, где складывать руки во время стояния в намазе. Обетованный Мессия мир ему ответил: «Да, соблюдение внешнего правила обязательно, однако главная цель вашего намаза должна быть сконцентрирована на Всевышнем Аллахе». Эти слова он говорил с целью воспитания этого человека. Как нам известно из предыдущего повествования, обетованный Мессия мир ему сказал Молви Сахибу искать хадис, поскольку его натура подсказывает ему, что, стоя в намазе, следует складывать руки поверх пупка. Затем ему был задан вопрос относительно поднятия указательного пальца во время ташахуда. Обетованный Мессия мир ему сказал: в эпоху невежества люди поднимали свой указательный палец во время брани или оскорбления кого-то. Поэтому в арабском языке указательный палец называется сабаба, что означает того, кто бранится. Всевышний Аллах исправил арабов и ударил эту их привычку. Всевышний Аллах повелел при произношении ташахуда поднимать свой указательный палец ради того, чтобы удалить обвинение в отношении этого пальца. Кроме этого, арабы употребляли вино 5 раз в день, и вместо этого Всевышний Аллах одарил их 5-кратной молитвой. Молви Абдуль-Кадир из Лудьяны спросил: можно ли произносить молитвы из священного Корана в поясном и земном поклоне? Обетованный Мессия мир ему сказал: поясной и земной поклон – это время проявления смирения. Слова Всевышнего Аллаха требуют величия. Нигде в хадисах не сказано, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, произносил молитвы из священного Корана в поясном или земном поклоне. Сахибзада Мирза Башир Ахмад повествует. Об этом мне сообщил господин Хайруддин Сиквани. Однажды обетованный Мессия мир ему сказал, что следует возносить обильные мольбы в намазе. Более того, он сказал, что следует возносить мольбы и на своем родном языке. Тем не менее, слова, которые произносил посланник Аллаха,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, следует произносить на арабском языке. К примеру, слова «Субхана Робби Алязим» в поясном поклоне и слова «Субхана Робби Ала» в земном поклоне. После этих слов следует возносить мольбы на своем родном языке. Далее он сказал, что не следует произносить молитвы из священного Корана в поясном и земном поклоне, поскольку слова Всевышнего Аллаха требуют проявления высочайшего почтения, в то время как земной и поясной поклон требует проявления смирения. Поэтому необходимо относиться к словам Всевышнего Аллаха с большим уважением. Однажды кто-то задал обетованному реформатору, да будет доволен им Аллах, вопрос: можно ли возносить мольбы из священного Корана в земном и поясном поклоне, поскольку земной поклон является проявлением крайнего смирения. По-моему, в этом положении следует возносить мольбы из священного Корана, чтобы они были приняты. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сказал: раньше я был убежден в том, что в земном и поясном поклоне разрешается возносить мольбы из священного Корана. Однако я нашел ссылку на то, что обетованный Мессия мир ему запретил возносить мольбы из священного Корана в земном и поясном поклоне. Такой же хадис я нашел в книге хадисов Муснад Ахмада ибн Ханбаля. Даже если бы я не нашел эту ссылку и хадисы, я бы все равно не согласился с доводом задающего вопрос, так как его довод был нелогичен. Обетованный реформатор сказал: мой ответ таков же: несомненно, земной поклон совершается в состоянии смирения. Однако в земном поклоне не разрешается возносить мольбы из священного Корана. Мольба притягивает человека вниз, в то время как священный Коран тянет человека вверх. Поэтому в земном поклоне нельзя возносить мольбы из священного Корана. Более того, мы уже нашли наставление посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и обетованного Мессии мир ему, относительно этого. Мы должны поступать согласно их наставлению, несмотря на то, понимает ли наш разум это или нет. Большинство из нас знает, что полным считается ракат того, кто присоединился к коллективному намазу даже в поясном поклоне. Некоторые люди задают вопрос относительно этого. Об этом спросили и обетованного Мессию мир ему. В этой связи обетованный Мессия мир ему спросил мнение богословов других исламских общин, и эти мнения были представлены ему. Он внимательно выслушал их мнение по этому поводу и вынес свое решение. Он сказал: мое убеждение состоит в том, что без произнесения суры Аль-Фатиха молитва не будет принята. Человеку необходимо произносить суру Аль-Фатиха при совершении как индивидуальной, так и коллективной молитвы. Однако имаму не следует произносить суру Аль-Фатиха ускоренно. Он должен произносить ее медленно, чтобы люди, стоящие за ним, могли внимательно слушать и повторять ее. После каждого аята имам должен делать паузу настолько, чтобы те, кто стоит за ним, могли спокойно произнести этот аят за ним. В любом случае, следует дать возможность сделать это людям, стоящим за ним, чтобы они могли слушать и произносить ее. Произнесение суры Аль-Фатиха является обязательным, ибо она – мать книги. Однако ракат человека, который не смог вовремя присоединиться к коллективной молитве до поясного поклона имама, будет считаться совершенным, даже если он в этом ракате не смог произнести суру Аль-Фатиха. Ибо в хадисе сказано: ракат того, кто присоединился к поясному поклону, будет полностью принят. Этот вопрос имеет два аспекта. В одном месте посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, настаивал на обязательном произнесении суры Аль-Фатиха в намазе, ибо это мать книги. Он сказал, что истинной молитвой является та молитва, в которой произносится сура Аль-Фатиха. Однако тот, кто, несмотря на свою спешку и стремление, смог присоединиться к намазу только во время поясного поклона, то в отношении него посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что его ракат будет считаться совершенным,
ибо основой религии является облегчение и удобство. Этот человек не отрицал произнесение сур Аль-Фатиха, напротив, он получил это разрешение по причине своего опоздания. Всевышний Аллах создал мое сердце таким, что я всегда колеблюсь совершать недозволенные им вещи. Мое сердце не желает того, чтобы я совершил это. Нет никакого изъяна в том, что человек совершил 3 части молитвы и вынужденно не смог совершить одну ее часть. Нет недостатка в том, что он будет действовать согласно разрешению. Но не будет совершенной молитвы того, кто намеренно проявил лень и поздно присоединился к ней. О том, следует ли повторять за имамом суру Аль-Фатиха, Мирза Башир Ахмад повествует. Об этом мне рассказывал Маулви Шер Али. Обетованный Мессия мир ему настаивал на том, что человек, совершающий намаз за имамом, обязательно должен произносить суру Аль-Фатиха. Однако, несмотря на свое настаивание, обетованный Мессия мир ему часто говорил: «Я не говорю о том, что не будет принят намаз того, кто не произносит суру Аль-Фатиха вслед за имамом, поскольку в исламе было множество святых людей, которые считали необязательным произносить суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Я не думаю, что их молитвы не были приняты». Мирза Башир Ахмад сказал: ханафиты верят в то, что они должны только слушать суру Аль-Фатиха из уст имама, но сами не должны произносить ее. Последователи общины Ахли Хадис утверждают, что они должны сами произносить суру Аль-Фатиха вслед за имамом. В этом вопросе обетованный Мессия мир ему придерживался мнения последователей общины Ахли Хадис. Однако, несмотря на это, он не был так строг, как другие люди, которые утверждают, что не будет принята молитва того, кто не произносит суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Отвечая на вопрос господина Мунши Рустама Али, обетованный Мессия мир ему в своем письме написал ему следующее: «Принимается намаз даже того, кто не произносит суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Однако превосходство состоит в том, что он произносит ее. Если и найдется такой имам, который произносит ее очень быстро, совершающий намаз за имамом, как минимум должен произнести 1 или 2 аята. Однако он не должен повторять их так громко, чтобы помешать другим людям услышать слова имама. Если он не может произносить их, то он вынужден сделать это, тем не менее, он должен внимательно прислушиваться к имаму. Однако в этом случае намаз не будет считаться превосходным». Мирза Башир Ахмад повествует: Мирза Хайруддин Сиквани сообщил мне об этом в письменном виде. Однажды я задал вопрос обетованному Мессии мир ему относительно повторения суры Аль-Фатиха за имамом. В этой связи обетованный Мессия мир ему сказал: лучше повторять суру Аль-Фатиха за имамом. Я спросил его, будет ли принят намаз, если мы не будем произносить суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Обетованный Мессия мир ему сказал: намаз будет принят, но будет лучше повторять суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Более того, он сказал: если мы поверим, что не принимается молитвы того, кто повторяет суру Аль-Фатиха вслед за имамом, то что мы можем сказать о святых людях из общины ханафитов? Тем не менее, были и такие великие святые, которые верили в то, что нельзя повторять суру Аль-Фатиха вслед за имамом. В любом случае, оба вида намаза будут приняты. Отличие лишь в превосходстве. Точно так же обетованный Мессия мир ему
предпочитал произносить слово «Амин» про себя, нежели вслух. Господин Пир Сираджуль Хак повествует: об этом мне рассказывал господин Абдуль-Карим. В окрестности Сиалкота жил один человек, который верил, что не следует произносить суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Мы привели ему все доводы, но он не соглашался. Тем не менее, он совершал намаз вместе с нами. Однажды он приехал в Кадьян, и разговор коснулся этой темы. Во время беседы обетованный Мессия мир ему сказал, что суру Аль-Фатиха следует произносить вслед за имамом, но при этом он не привел никакого довода из священного Корана и хадисов. Этот человек тоже согласился с ним и не выказал никакого возражения в связи с этим. Другой человек задал обетованному Мессии мир ему вопрос, принимается ли молитва того, кто не произносит суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Обетованный Мессия мир ему сказал: вопрос поставлен неправильно. Нужно было спросить, нужно ли произносить суру Аль-Фатиха вслед за имамом или нет. Я же говорю, что суру Аль-Фатиха следует произносить обязательно. Только одному Богу известно, будет ли она принята или нет. Ханафиты так не делают. Из общины ханафитов вышли тысячи святых людей. Каким образом они стали бы святыми, если их молитвы были не приняты? У них есть одно сходство с имамом Азамом. Мы относимся к нему с огромным почтением. Мы не можем сказать, что молитвы такого человека не были приняты. В те времена еще не были собраны все хадисы. Эта тайна была раскрыта только сегодня, поэтому они не понесут за это никакой ответственности. Однако сейчас этот вопрос решился. Не будет принята молитва того, кто теперь не будет повторять суру Аль-Фатиха за имамом. Однажды я спросил у обетованного Мессии мир ему, когда нужно повторять суру Аль-Фатиха вслед за имамом. Он ответил, что следует повторять, как только представится такая возможность. Я спросил, я должен повторять ее в тот момент, когда он делает паузу? Он ответил, произнесите ее, как только представится такая возможность. Иногда намазы Зухур и Аср, Магриб и Иша объединяются, и только пришедший позже человек не может понять, какой из намазов совершается. В этой связи обетованный реформатор сказал, я слышал сам из уст обетованного Мессии мир ему следующее. Имам проводит намаз Аср, и приходит человек, который еще не совершил намаз Зухур. Ему следует вначале совершить намаз Зухур, и только после этого присоединиться к коллективному намазу Аср. Точно так же, если проводится намаз Иша, а человек еще не совершал намаза Магриб, ему следует вначале совершить намаз Магриб, и только после этого присоединиться к коллективному намазу Иша. Такое решение обетованный Мессия мир ему вынес в отношении объединения намазов. Если человек знает, что в данный момент совершается намаз Аср, ему вначале следует совершить намаз Зухур, и только после этого ему следует присоединиться к коллективному намазу Зухур. Точно так же, если он знает, что совершается намаз Иша, ему следует вначале совершить намаз Магриб, и только после этого присоединиться к коллективному намазу Иша.
Однако, если он не знает, какой намаз совершается, он должен присоединиться к коллективному намазу. В этом случае его намаз будет тем же, что совершает имам. После этого он может совершить свои предыдущие намазы. К примеру, совершается намаз Иша, и человек, еще не совершивший намаз Магриб, приходит в мечеть. Ему следует вначале совершить намаз Магриб, и только после этого присоединиться к коллективному намазу Иша. Однако, если он не знает, какой намаз совершается, он должен присоединиться к коллективному намазу. В этом случае его намаз будет тем же, что совершает имам. После этого он может совершить намаз Магриб. То же самое касается намазов Зухр и Аср. Обетованного Мессии мир ему спросили, к примеру, после намаза Аср не разрешается совершать намаз. Но человек приходит в мечеть и присоединяется к коллективному намазу Аср, при этом он не знает, какой намаз совершается. В таком случае ему придется вслед за этим намазом совершить намаз Зухр. Это будет правильным или нет? В этой связи обетованный Мессия мир ему сказал, это правильно, что по закону совершать намаз после намаза Аср нельзя, однако это не значит, что нельзя совершать намаз после намаза Аср. В таких исключительных случаях его намаз будет принят. Если бы он знал, какой намаз совершается, то в этом случае его намаз не будет принят. Однако, если он действительно не знал об этом, то можно совершить намаз Зухр после намаза Аср. Обетованный реформатор говорил, я неоднократно слышал об этом из уст обетованного Мессии мир ему. Я помню, что когда кто-то второй раз спросил его об этом, он ответил, что он уже подробно рассказывал о том, что следует соблюдать порядок намаза. Если человек не знает, какой намаз совершается, намаз Аср или Иша, он должен присоединиться к имаму и только затем совершать свои предыдущие намазы. Обычно обетованный Мессия мир ему совершал молитвы сунны у себя дома. Точно так же он совершал у себя дома те молитвы сунны, которые совершаются после молитвы фарз. Об этом шейх Якуб Али Ирфани пишет. С самого начала обетованный Мессия мир ему придерживался обыкновения совершать сунну и дополнительные молитвы дома, тогда как обязательные молитвы он совершал в мечети коллективно. Этому распорядку обетованный Мессия мир ему придерживался вплоть до самого последнего времени. Когда он после обязательного намаза видел, что некоторые люди, совершающие намаз сзади и присоединившиеся к нему позднее, свой намаз еще не завершили и нет прохода, тогда сунну он читал в мечети. Или же, когда обетованный Мессия мир ему иногда приходил в мечеть после намаза, сунну он совершал, находясь в мечети. Поскольку эта привычка обетованного Мессии мир ему являлась широко известной, в одно время некоторые студенты из-за своей недальновидности стали считать, что, вероятно, совершение сунны является необязательным. На это Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, во время занятий по священному Корану сказал, обетованный Мессия мир ему имел привычку сразу после совершения намаза фарз уходить во внутренние покои, и точно так же в большинстве случаев поступаю и я. Некоторые несведущие юноши, вероятно, тоже заразились обыкновением сразу после совершения намаза покидать мечеть. Мы полагаем, что они лишаются молитв сунны, и им следует помнить, что обетованный Мессия мир ему, уходя вовнутрь, в первую очередь совершал молитвы сунны. Точно так же поступаю и я. Есть ли кто-нибудь, кто засвидетельствует относительно этого образа действия обетованного Мессии мир ему? В связи с этим со своего места поднялся присутствующий на занятиях сын обетованного Мессии мир ему,
Мирза Башруддин Махмуд Ахмад и громогласно заявил: «Вне всякого сомнения, обетованный Мессия мир ему имел постоянное обыкновение перед тем, как пойти в мечеть, совершать молитвы сунны дома, и, совершив молитвы фарз в мечети, он приходил домой и сразу вставал на молитвы сунна, и уже затем принимался за какое-то дело». После этих слов то же самое свидетельство принес еще один его сын, обетованного Мессии, Мирза Башир Ахмад. Затем другие его сыновья Мир Насир Наваб, Мир Мухаммад Ицхак, и затем старый слуга обетованного Мессии мир ему, Хафиз Хамид Али, ныне покойный. Спросили, следует ли принимать имамат за профессию. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Муллы проводят намаз ради того, чтобы получать жалование. Поэтому есть сомнения относительно принятия намаза, который будет совершен за их спинами, поскольку они ясно дают понять, что они делают это только ради того, чтобы получать жалование. Они не совершают пятикратную молитву, следуя лишь повелению Всевышнего Аллаха, а посещают свои мечети 5 раз в день, подобно лавочнику, который 5 раз в день открывает и закрывает свою лавку. Вся его семья живет на деньги, вырученные посредством его имамата. Иногда для того, чтобы получить статус имама, дело доходит до суда. Из-за этого они неоднократно возбуждают судебные дела друг против друга. Это не имамат, это низкий способ нелегального заработка. И сегодня в судах находится множество дел, которые муллы возбудили друг против друга. Такие дела продолжаются очень долго. Обетованного Мессии мир ему спросили, принимается ли намаз, совершенный за такими муллами, которые принимают этот статус за профессию. Обетованный Мессия мир ему сказал: «По-моему, совершать молитву за теми, кто считает это своей работой, будет неправильно. Они проводят молитву, думая о своей заработной плате или хлебе, которую они получают по четвергам. Они перестанут проводить молитву, если не получат этого. Обретать средства к существованию с хорошими намерениями является поклонением. Если какое-то дело по нраву человеческой натуре, и он имеет сильное намерение сделать его, то он не чувствует никакого затруднения сделать это дело. Оно становится для него очень легким. Далее обетованного Мессии мир ему спросили, можно ли совершать намаз за теми людьми, кто отрицает вас и считает вас отступником и неверным. Обетованный Мессия мир ему сказал: ни в коем случае будет абсолютно неверным совершать намаз за спинами таких людей. Те, кто отрицает меня, относятся к погибшему народу. Они недостойны быть имамами моих последователей. Разве живой может совершать намаз за мертвым? Запомните, Всевышний Аллах сообщил мне следующее: вам абсолютно запрещено совершать намаз за теми, кто отрицает меня, считает меня лжецом, или тем, кто отступился от нас. Ваш имам должен быть из вас. На это указывает и хадис: ваш имам будет из вас. Почему нельзя совершать намаз за мусульманами не Ахмади? Некто спросил обетованного Мессии мир ему: почему вы запретили своим последователям совершать намаз за мусульманами не Ахмади? Обетованный Мессия мир ему ответил: эти люди не поступали, проявляя богобоязненность. Они поспешили отнестись с подозрением к тому движению, которое было создано Всевышним Аллахом. Они отвергли это движение и не придали никакого значения множеству знамений. Они не обращают внимания на бедствия, обрушившиеся на ислам. В Священном Коране Всевышний Аллах изрекает: Аллах принимает лишь от богобоязненных. Всевышний Аллах принимает молитвы только богобоязненных людей. Поэтому сказано, что не следует совершать намаз за теми людьми, молитвы которых не принимается. Однажды 2 человека принесли свой обет верности, и один из них задал вопрос, можно ли совершать намаз за мусульманами не Ахмади. Обетованный Мессия мир ему сказал: эти люди считают нас неверными. Если мы неверные, то это неверие возвратится к ним. Поскольку тот, кто называет мусульманина неверным, сам становится неверным, поэтому совершать намаз за ними нельзя. Среди них есть и такие, которые молчат, однако и они причисляются к ним.
За ними также нельзя совершать намаз, поскольку в их сердцах имеется какая-то часть противостояния, и поэтому они не присоединяются к нам открыто. Однажды, когда речь зашла о вопросе относительно совершения намаза за мусульманина не Ахмади, обетованный Мессией мир ему изрек: «Проявляйте терпение, не совершайте намаз за теми, кто не из вас. В этом и есть благо. В этом и есть ваша помощь и великая победа. Это и станет причиной вашего развития. Посмотрите, ведь если кто-то в этом мире обижается на кого-то, он не разговаривает с ним в течение нескольких дней. Однако вы обиделись ради Всевышнего Аллаха. Но если вы будете продолжать контактировать с ними, Всевышний Аллах не окажет вам той особой заботы, которую Он должен был оказать вам. Святая община будет развиваться только тогда, когда она отделится от других. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью стать искренними членами общины. Пусть будет так, чтобы вы стали такими, какими вас желал видеть обетованный Мессия мир ему. В конце я хочу попросить вас вознести мольбу за мусульман Ахмади Аравийского полуострова. Это маленькая община, но их вера очень тверда. Государственные органы проявляют жестокость по отношению к ним, против них без причины возбуждаются уголовные дела. Некоторых из них уже посадили в тюрьмы. Они думают, что эта община является подобием ИГИЛ, упаси Аллах. Если есть в мире миролюбивая община, которая полностью подчиняется законам своей страны, то это только Ахмадийская мусульманская община. Они хотели найти повод, и они нашли его. Полицейские ворвались в их дома, не считаясь с честью женщин. Одной из женщин полицейский приказал снять хиджаб. Она сказала: «Убей меня, но я не сниму его, я никогда не отступлю от Ахмадията». Судьи также не поступают справедливо. Одному из мусульман Ахмади предложили: «Отступи от Ахмадията, и мы отпустим тебя». Однако он сказал: «Я не могу отступить от Ахмадията, даже если вы убьете меня, поскольку это и есть истинный ислам, и в этом я уверен». Судья сказал: «В таком случае ты всю жизнь просидишь в тюрьме и там умрешь». На что мусульман Ахмади ответил: «Делай все, что тебе пожелается». В таком положении сейчас находятся наши братья. Пусть Всевышний Аллах создаст для них облегчение, пусть Всевышний Аллах укрепит их стопы, пусть Всевышний Аллах обратит зло наших противников против них самих, пусть Всевышний Аллах защитит каждого мусульманина Ахмади от их зла. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر